Вот, я решил идти на микро, так как можно будет поснимать влог, записывать свои мысли. Но все же я же хотел перейти на ежедневные влоги, поэтому надо держать свои обещания. Походу, те 2 недели, которые я сидел дома, уже начали сказываться на мне. Уже довольно тяжело стало идти в горку. Ладно, ничего, сейчас начнем ходить каждый день. И появился новый магазин, и обязательно и чего-то там. Я ничего против, на самом деле, алкогольных магазинов не имею. Просто, их уже просто до хрена. Забавно, детский сад, мусорка. Всем привет, с вами Антон Севергей. Прошел день с вчерашнего влога. Я сейчас направляюсь в магазин, но перед этим нужно просто выкинуть мусор. Вот, я решил идти на микро, так как можно будет поснимать влог, записывать свои мысли. Хотя сегодня особо ничего не произошло, но все же я же хотел перейти на ежедневные влоги. Поэтому надо держать свои обещания. То будет довольно странно. Говорил, а в итоге не сделал. Хотя я где-то, наверное, дня через 3 все равно сделаю 2 дня передышки, потому что сейчас получается день снимаю, вечер ремонтирую. Нужно будет материала было на 2 дня, чтобы я мог хотя бы высыпаться, а то жить в таком ритме немножко будет тяжело. Походу, те 2 недели, которые я сидел дома, уже начали сказываться на мне. Уже довольно тяжело стало идти в горку. Ладно, ничего, сейчас начнем ходить каждый день и снова вровень. Тем более хочу где-то, возможно, в конце следующей недели дойти до Манутской горы. Сегодня опять солнце, тепло. Надо было бы, наверное, ехать на дачу. Можно было сегодня снова дойти до речки, покупаться. Но чего-то я об этом поздно подумал. Итак, я почти дошел до середины. Практически уже наверху. Да, называется, посидел 2 недели дома. Но ничего, сейчас, думаю, разойдемся. Ну вот я все-таки поднялся, и можно снова объявлять себя царем горы. Блин, аж вспотел. Ну да, сегодня душно для такого толстяка, как я. Зато, знаете, в лесу хорошо. Ну все, я снова на центральной улице микрорайона Угольщиков и пойду в магазин. Появился новый магазин, и обязательно и чего-то там. Зачем открывать книжные, не знаю, технические магазины? Надо открывать пивные. Люди ведь должны не развиваться, деградировать. Я ничего против, на самом деле, алкогольных магазинов не имею. Просто их уже просто до хрена. Когда нужно, я не знаю, купить какую-нибудь запчасть или что-то действительно нужно по хозяйству, с технической, приходится переться за километры. Но когда нужно что-то за алкоголем, вот они повсюду. Все, я сейчас купил хлеба, ветчины к чаю. Сейчас уже пойду к дому. Вот. Сегодня, кстати, кошка хоть начала бегать. Я говорил в прошлом ролике, что какие-то уроды, видимо, ударили ее, и пришлось ее забрать на дачу, с дачи домой, так как по ночам какие-то мрази еще на дачах собак таскают. В общем, первый день, кошка у нас вообще не ела практически весь день. Мать уже хотела ехать к ветеринару, никак не мог это повторить. В общем, потом у нас возникла идея подвинуть чашки туда, где она лежала, и, в общем, она поела лежа. И потихонечку начала есть. На второй день она ходила, но жутко подхрамывала. К вечеру ей вроде полегчало, а на следующий день еще вроде как хуже стало. И вот буквально вчера вечером и вот сегодня она более-менее жилая, уже вроде бегает, но все равно хромает. И почему я решил, что кошка пострадала из-за действий человека?
А все дело в том, что вот когда она вот лежала вот первые дни, если ты что-то делаешь, она могла вздрогнуть. То есть, если у кого-то есть домашние животные, и им, ну, навредил человек, у животных есть такая реакция, которую ни с чем не спутаешь, когда именно вред произошел у человека. Забавно, детский сад и, блин, мусорка. О, уже начинают желтеть листья, то есть все дело к осени. А лета-то толком не было. Блять, нихера сколько мусора. То есть, причем видно, что, видимо, кто-то здесь гулял, то есть и брали с собой пакеты. Какого хера не собрать пакет, чуть не подняться и не выкинуть в контейнер? Сколько говоришь, блядь, что сделаешь? Потом люди начинают жаловаться, что типа вот, появился новый закон, по которому ты должен делать то-то. Ну, блин. Если люди вот творят такую херню, скоро будем в лес ходить по талончикам. Ой, лес вырубили, с лесом сделали это, с лесом сделали то. И еще вы сами же его засрали. И вот такая херня через каждых 2 шага. И вот, как говорится, что и требовалось доказать. Поехали дальше. Ездили в Таиланд, там так чисто. Вот мы, короче, взяли вот эти бумажечки, целый день с ними проходили, и потом выкинули в номер. Поэтому там и чисто. Если бы вы делали у нас было бы тоже чисто. При том, что взять у нас летом природа охеренная, то есть на каком-нибудь Красном Яре можно было устроить что-то, не знаю, туристическое летом. При этом в Тулуне. И вот, пожалуйста, город бы имел летом заработок и была бы охрана природы. Ну что сделаешь? И нужны же иностранные мозги, чтобы до такого, наверное, додуматься. При том, что я помню, короче, это всегда, вот когда вот мы, да, в детстве были, ходили, это вот дети делают. Дети делают это, дети делают это, то. При этом я сколько замечал, вот идешь на улице, да, вот более молодые, вот идут, там что-то взяли фантик, вышли и тут же выкинули мимо мусорки, а взрослый пошел, короче, ну, такой я имею в виду, за 30-40 и бросил на пол. Понятно, как бы есть, да, дети делают, но если как бы, как говорится, какой пример, такие действия, то, блин, охеренный пример. Пиздец, блядь. Ну все, в общем, я дома, с вами был Антон Семергей, такой коротенький получился вложек, немножко бомбящий, но что сделаешь, бывает. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы вышел следующий влог. Всем удачи, пока и до новых встреч.